Обычно я хочу на Новый год, чтобы у меня была волшебная палочка, но я знаю то, что это неосуществимо. Альбиша, как ты в нашем музее? Горы на фоне. Так как я хочу стать видеоблогером, я бы хотел, у меня в мечтах, себе прикупить микрофон. Я поняла, что я хочу научиться рисовать картины. Я попыталась с гугла нарисовать картину. Я поняла, что вот полный ноль, вообще ничего не получается. Мне бы хотелось, чтобы мы куда-то поехали прям вместе, чтобы все, вот прям все, чтобы мы классно провели где-то время. Хочу какого-то животного. Хорька очень сильно хочу. Ты уявляєтеся, що ви артисти? Я научилась петь песенку, и еще мне понравились подарки. Я хочу на Новый год, чтобы у меня был еще один кролик. Я хочу на Новый год соединенную пижаму в виде панды. Як тобі пощастило. Мені дуже з ними цікаво общатися, іграти, розказувати їм тайни. Закохайтеся в цю професію і, можливо, в майбутньому станете артистами. Я хотела фотографировать что-то близкое, такое необычное. Не люблю, чтобы кадр был огромный, а что-то такое близкое. Мне это больше вдохновляет, чем что-то другое. Я хотела бы стать программистом, потому что скачивать всякие программы на ком. У меня будет морская свинка. Ну, смешная, которую надо расчесывать. Мы шутим иногда, мы деремся, иногда и смеемся. Я хочу, чтобы на Новый год мы поставили елочку, очень красиво украсили, на Новый год красиво оделись и куда-то поехали.